Привет всем! Меня зовут Лера. И сегодня у нас распаковка календаря раскраски. Вот. И сейчас покажу вам. Вот такого чехла. Ой, чехла. Кошелька. Вот. Мне сегодня пришла и подарила подружка. Подружка Соня. Я ей передаю привет, если она меня смотрит. Она сегодня пришла и подарила мне вот такой кошелек, в виде совы. Вот. И вот такой календарек раскраски. Я уже скорее хочу его раскрыть. Итак, наверное, я начну открывать от этого совенка. Ну что ж, начнем же. Итак, я уже начну открывать. Как быстро это откроется. Так. Прикольненький. Посмотрите, какое место. Смотрите. Как круто. Вот здесь такой замочек. Интересно, может он... Здесь обычная... Смотрите, японская газета. Или какая-то газета. Какая-то, короче, газета. Вот такая штучка у нас. Такой. Там внутри вот. Там ничего нет. Прикольный кошелечек. Такой разноцветный. Как раз таки написано Кошелек разноцветный, сова, кожа. Круто. Там такой, он такой красивенький. Ну что ж, теперь, кстати, эти подарки на мое день рождения она мне подарила. Я ей тоже дарила на день рождения, и она мне подарила на день рождения. Так приятно. И вот сейчас мы теперь будем раскрывать вот такой большой календарек 2018. Здесь такая завязочка есть уже. Ну что ж, открываем. Итак, сначала я возьму ножницы и буду раскрывать. Как так? Так, наверное. Сейчас. Здесь чуть-чуть понадобится руки. О, открывается, пошел. И пленка. Очень большая. На ощупь очень приятный. Посмотрите, какой он красивый. Это, наверное, да, это... Так. Это вот такая обычная картонка была здесь. Смотрите. Круто. Даже не умещается. Как его показать? Просто так. Вот здесь вот такая раскраска есть. Вот. А вот здесь вот все, не все, конечно, это январь, там февраль. С каждой картинки новое изображение. Здесь что написано? Меня ждет потрясающий год. Меня ждет потрясающий год. Я выговорила, здесь январь. Вот здесь такое. Здесь февраль. И дальше. Разные фигуры. Спереди раскраска, потом идет уже и месяц.
О, а это что? Это даже 2019 здесь есть. Круто. 2019 есть. Ну, короче, мне очень понравился этот календарек. Я его обязательно повешу, например, ну, на стенку повешу в своей комнате, и пусть он висит. Вот. Ну, очень мне понравился. Хороший календарек и хороший кошелек. О, как раз таки складно. Хороший кошелек и хороший календарек. Ну, мне очень понравились эти подарки. Если тебе тоже понравилось, ставь лайк и пиши в комментариях, какой тебе подарок понравился больше. Может быть календарь, а может быть вот такой кошелечек. Или сразу все вместе. Пиши в комментариях. И не забывай подписываться на меня на меня в Инстаграме, в Ютубе и ВКонтакте. Я вас всех люблю. Целую. Пока-пока. С вами была Лера.